дорогу, потому что может стать еще теплее, если будут тучи. Также щиток, защищающий от грязи, находится на большом расстоянии от колеса, и от переднего, и от заднего. Это сделано для того, чтобы колесо прокручивалось, и не забивалось, и не застревало между грязь между щитом и колесом. Это все продумано, хорошо, здорово сделано. А также...